Так, здравствуйте. Если у вас дома скрипят полы, то самый идеальный выход – это поменять полы, убрать, сделать новую стяжку, насыпать керамзит и сверху 5 сантиметров сделать стяжку. Сверху стяжки наливной пол и стели все, что хочешь. Ламинат, паркет и так далее. Но дешевле, конечно, будет пропилить все швы, примыкания, чтобы не было между ними старыми влагами скрипов, саморезами, по 2 самореза закрепить во влаге старые полы, пятерку, и сверху постелить фанеру. У кого она есть уже, можно постелить. Это самый лучший. Чем пропиливать? На болгарку продаются такие диски. 3 зубца по дереву, чтобы не дергало, не защемляло. 3 зубца сделано для болгарки специально. Пропиливаем, саморезим во влаге по 2 самореза на каждую доску. И все, сверху заново закрываем. И скрипы в полах у вас пропадают. Если у вас, допустим, идеальные, хорошие полы новые, недавние, постелили, где-то появился скрип, тоже берем диск на болгарку, только другой, чистый рез называется, он еще тоньше, по диаметру пропиливаем именно в том месте, где у вас есть между досками скрипы, делаем аккуратно пропил, также закрепляем саморезы во влаге, берем силиконовый герметик, замазываем силиконовым герметиком по дереву цветной, подходящий цвет берете, темный, светлый, дуб, сосна, ель, орех, замазываете, подкрашиваете сверху, и у вас обратно восстановлены хорошие полы. Так что берите на вооружение. Всем спасибо.